Косуля в сафари парке в Геленджике. Косуля распространена практически повсеместно на территории Европы и на территории Передней Азии. Населяют смешанные и лиственные леса, лесостепи. Питаются косули растительной пищей. Летом самки держатся молодняком, самцы поодиночке или редко по 2-3 вместе. Осенью обычно в сентябре-октябре образуются смешанные стада до 20-30 голов. Беременность косули длится 264-318 дней. Детеныши рождаются весной. В помете 1-3 детеныша. Питаются молоком матери 2-3 месяца. Продолжительность жизни косуль до 17 лет. Косуля.